Пошла запись, да? Что-то я батарейки вообще не наблюдаю. Резкость как? Резкость наша. Вот наша резкость. А как ты определяешь? Вот. О, наша печка стоит. Вот. Всем привет. Маруся, мы здесь да подожди. съемку ведем. Да я понимаю, еще брать надо. О! Всем привет. Сейчас покажем, как мы здесь печку растапливаем. Наша буржуйка, за счет которой мы выживаем в нашем временном сооружении. Масло туда. Масло должно быть чистое, фильтрованное, без воды. Иначе оно начинает кипеть, шуметь, вылазить на улицу, шибко вонять и все остальное. Вот, сейчас мы сделаем в доме Ташкент. У нас будет тепло, как в Африке. Так, что так, как-то так, да. Вот. Сейчас разгорится. Будет тепло, хорошо, замечательно. О, печура наша такая, да, такая. Вот наш камин. Сейчас разогреется, будет тепло, хорошо, великолепно. Ой. Разрешите вам чуть-чуть помешать. Зарядку. Да, зарядки. Зарядки здесь все. Сейчас надо будет фотоаппарат тоже поставить на зарядку. Сейчас разогреется. Главное, чтобы не перегрелось, а то расплавится. Вот. И такая вот у нас штука. О, тепло наше. Наше тепло. Прикольно. Хорошо, тепло, сухо, почти безопасно. Ну, такая вот у нас система отопления. Кому понравилось, лайкайте, дизлайкайте, подписывайтесь, пишите комментарии. Кому-то, может, и ответим. Давайте, всем привет и удачи!